Парни, привет. Сегодня я один. Стул не стал убирать. Он как бы еще с нами. В общем, Ваня в больнице, у него язва. Из-за периодического голодания. Как, в общем... Ну что и следовало ожидать. Парень с катушек слетел, начал делать изоляцию на бицепс. Говорит, приседание для слабаков. Я не знаю. Он не позавтракал и а делал изоляцию. Все из-за периодического голодания, пацаны. Сегодня, как-то не печально, но я снимаю видео. Я хочу стать известным, зарабатывать деньги на том, чтобы продавать майки. Майки. Расскажу вам про блокнот. Давай, Артём, рассказывай. Продолжай наше дело, братан. Не останавливайся. Да идите нахер. Больнички! в больничке. Вообще охуенно себя чувствую от периодического голодания. Вот, мы хотим рассказать вам про блокнот. Мы его использовали. Что за блокнот? Ну, обычный маленький. Вот. Обычный блокнот. Твой, да? С клубникой. Старый. Старый блокнот. В общем, мы его использовали на самом раннем этапе. Это вот так. Для того, чтобы помнить, какие мы делаем упражнения, правильно? Повышать веса по каждую тренировочку. Мы пытались, да, повышать веса, не забыть, какое за каким идет упражнение. Повышали вес. Что еще? В общем, мы действовали принципу. Растут веса, растут и мышцы. Но сейчас я отошел от этого, но это не об этом. Блокнот. Мы его ввели, мы за него росли. Было такое. Очень крутая штука, но он забирает много времени. Мы сейчас его не ведем, но хотелось бы. Мы просто ленивые. Ну да, и как бы уже все устаканилось, мы уже примерно помним все, а так. Да. На первом этапе вот очень вам пригодится, особенно первые пару месяцев. А сейчас, если вот мы даже начнем его вести, он нам поможет как? А если мы где-то ошибемся, если у нас что-то болеет, начнет, мы сразу можем посмотреть по блокнотику, где мы взяли больше веса. Ну, в общем, контролировать всю эту фигню. По кайфу. Что ты еще хочешь сказать? Что охеренно, если я себя чувствую, что... Растешь? Как, как, грипп расту просто. Скоро 28 число, а мы вам скажем вот что. 28 числа мы вам расскажем, какие у нас изменения, если они вообще... А вот, в общем-то, все вы и увидите. Будет видео об этом целое. За твою фразу, как гриб, нас не забанят, братья-близнецы? Я говорил про гриб сейчас? Ты сказал, ты растешь, как гриб. Сука, блядь. Первый мат за видео. А, нет. Твой, я-то уже успел помотеть, ты забыл? Но уже меньше. Ладно, ребят. Скоро и теперь видео. Ну все, в общем. До скорой встречи. До свидания.